Zdravíčko, dámy a páni, vítajte v 18. časti na Metro Exodus. Vonku je krásny, slnečný deň. Sice pršalo, ale už je slnečný a je krásny. Čo znamená, že ja idem točiť videá, budem zavretý doma najbližšie 2 hodiny. No, hodinu a 3 štvrte, potom budem musieť ísť preč. Každopádne, som docela unavený, takže musím si trošku doplniť energiu. A to, jaj, pekne energy drinkom. Chcel si urobiť kávu, ale potom som zistil, že sa mi nechce. Takže som si dal energy drink a tam to končí, no, takže asi tak. No, každopádne, bože, to je moje intra. Čím ďalej, tým lepšie. Môžeme pokračovať ďalej. Pekne zlaníme, odpojíme a všetko bude v pohode. Ja si myslím... Čo to bolo, kurva? Jak sa to čupelo? Jo. Hello? Buda? Rýchlo do jaskyne. Počkaj, dobijeme si svítilnu. Nebudem to nič riskovať. Okej. Okay. Môj bože. Fuj, to je čos. Ježišmaria. Aha. No jasné. No jasné. Si mohol mysleť. Čo iné než skurvené one čváby a šteriči, čo to je, by tu mohlo byť. Samozrejme, že metro si pripraví tú najväčšiu sračku vždycky pre mňa. Aha, ja mám filter, ale hej. To nie je moc dobré. Hej, ja nesvietím. Aha, to nemôžem vlastne svietiť. Čo je rýchlo doprdele odtiaľto? Neviem, kam to síce idem, ale... Oh, fuck. Takže šachtou hovoríš. Okay, môžem tu mať aspoň ten zapalovač? Nope. Vynikajúco. Ja mám strašne nahlas tú hru. Na mňa tu niečo vyskočí, ja sa tu poserem. Vidím. Ojebali ma ich sračkami. Tu je niečo, halo? A. Prázdne určite. No jasné. Som si mohol mysleť. Čo by v tejto hre fungovalo? Obrie nádory. Super. Ok, kde mám nájsť nejakú plnú bandasku? Aha, dobre. Isto mi to nelaglo. Internet Heroes. Prestaň. Choď do piče.
Vidíš, že som stratený. Ešte mi zle robte. Suky. Čo je? Mizne. Čo furt máte za problém so mnou? Však ja som tu... No, jasné. Jeblink to nie. Ja počkaj, možno som hore, boli som mohol ísť. Hm. To je docela zaujímavé. No. To vyzerá tak, že by... Ok, presne viem, čo mám robiť. Presne viem. Tento benzín, 100% pôjde tam do toho dole generátoru, ten budem musieť zapnúť, vrátiť sa sem hore a zmačknúť toto. A spravím to presne, jak som to teraz povedal. Nebudem to ani skúšať, viem, že to nepôjde. Teda, no, asi. Ak nebe toto tiež prázdne. Ne, dobre, toto má niečo v sebe. Výborne. Máme bandasku. Takže teraz sa môžem vrátiť dole. Do toho generátoru to nasadiť. Úžasné. Geniálne. 18 000 IQ. Ok, naštartuj ho Artём. Ďakujem. Vyzni odo mňa. Prasačia hlava. No a teraz pôjde otvoriť toto. Stopro. Ha. Či? Nice. Čo by modrá hlava ako ja neveril? Prečo mám snajperku? Odkiaľ? Odkedy? Prečo? Haló, jak? Vážne. Ja, to je stolik. No dobré, ale tam by som mohol použiť na čistenie zbraní. Tie podľa mňa sa tak čisto nebudú. Jednu lekarničku. Aspoň. Už to bude zatiaľ asi stačiť. Ok, to je čisté, čisté. Kuša je zajebaná. Dobre, teraz má zvýšenú presnosť, výborne. No. Ježiš, to ešte pokračuje. Počkaj, ja si dám kušu do ruky. Teraz mi dej zapalovač. Môžeme ísť. Fakt ešte není koniec, hej. O môj bože. Ok, no tak poďme hore, no. Dvierka, dvere, dverínka. Ja neviem, či zrovna úplne chcem ísť asi von. Asi sa mi to docela ľúbi. Som zistil vlastne. Že to tu nie je úplne také hrozné. A... asi tu ostanem žiť. Jo. Hold, ale metro je lineárna hra, takže očividne asi budem musieť ísť ďalej. Alioša, je to niekde, halo. No, môžeme ísť von? Nice, je vonku. Artём? Živ, чертяка! Как же я рад тебя видеть! А я с нашими связался наконец-то. Волнуются. И я их понимаю. В общем, Тёма, тут всё не так просто оказывается. Но. Давай сюда, покажу. Маешь правду, главное, когда ещё увидишь медведька. Думаю, что не сдрогнешь с боя инстантно, как его увидишь. Пошли. Потому что 100% его увидим. О, то не мусит бать никто из нас. To môžem vypnúť asi, to... Aj keď ne, nechám to zapnuté. Svetielko, nádeje.
Okej. No. Ďalší barák zavretý. Tam ten bol tiež zavretý, že áno? Jo. Tento je otvorený. To môžem ísť vybrakovať. No, ešte niečo tu máme, pekné. V tomto baráku. Či ani už nie. Jo, máme. Nice. Koľko mám šipiek? Ja si vykrafím nejaké šipky pre istotu, pretože tá kuša je fakt OP. A chce to šipky. Počkaj, takto. To sú šipky, že? Jo. Si 10. Neviem, tak 23 si ich vyrobím. Jo, tak to nejak. Zatím. Nech mi ešte tých 400 ostane aspoň. Ok, máme most, to sa 100% neprepadne. No neprepad. Dobre. Už som to chceli zadvolať. Ty tam živ? Jojo. Да что ж такое-то? Вот чё! Наздар, Мадвадю. Тёмыч! Выбирайся! Ёп! Molotov som by the way pri tom boss fighte nepoužil a pritom je doporučené na neho používať, takže teraz ho už použijem, pretože to prosím budem s ním teraz fightiť. No jasné. Oj. Utekaj. Preč do prdele a ešte ďalej. Jak sa tu hádzali veci? Ja neviem, jak sa tu hádzali veci, kurva, v tejto hre. Ja som idiot. Kurva, jak sa tu hádzali veci. O môj bože. Ne? Ja neviem. Ne, to mrzí. Hej, znova. Jak sa tu hádzali veci? Ja som kokot. Nevážne. To není sranda. Jak sa v tejto hre hádžu veci? Vydrž medveďku, ja to musím ísť pozrieť, jak sa tu hádžu veci. Ovládaní, klavesnice, zbranie. Ne. Tak potom... Čo? Rúzne? Ne? Inventář? Hej, tak som čurák. Pohyb. Asi ne. To je v zbraniach niekde, ale kde? Vrhací zbraň C. Okay.
mi stane to ja proste. Ojojojojojojoj, má dva ďu. Ty kokot. Ok, môžeme niečo robiť? Haló? Asi ne, no. Haló? Aha. Som ho zabil? Ale to je opäť. Ну давай, Тёма, помоги! Нужно канатку подтянуть. Готово. Надводи, кедет. Оля! Я же говорила, им просто нужно было пройти. Ты точно со мной не поедешь? Извини, Алёша. Не могу я вот так взять и уехать. Как бы ты мне не нравился. В таком случае, сударыня, разрешите откланяться. А, черт. Оля, я вернусь. Я буду ждать. Артём, двигаем. Оля, помни, что я говорил. Уводи людей из долины. Заплати на них смешно. Где нам Влашик? Нужно спешить, времени мало. Ни воздух, ни лекарства, что мы нашли по дороге, ничего не помогает. Болезнь зашла слишком далеко. Идем. Но, пичи. Она и до цела предели. Это не мост добре. Что это раз? Пока Аврора шла вдоль отравленного моря, разлившегося за плотиной, все молчали. Мы ведь верили, что вернемся. Теперь, увидев зависший над долиной Дамоклов меч, мы знаем, этому не бывать. Алёша весь извелся от волнения, ведь там осталась Оля. Может быть, ему и удастся с ней связаться, предупредить. Что будет дальше? Да что угодно, я готов ко всему. Кроме одного. Аня, пожалуйста, держись. Без тебя мне незачем жить, не о чем мечтать. Тем более, что если бы не моя мечта, ты сейчас была бы здорова. Окей. И оно, Анна и доцела. Зле на том. Невизра, что такое грозно. Артём, знаешь, я когда эту фотку с Тихим океаном нашла, я почему-то решила, мы до него обязательно доедем. Все эти реки, горы, пустыни, это все не то. Океан и точка. Верила, что доедем. Доеду. Артём, я знаю, я справляюсь. А если сама не смогу, ты ведь меня опять спасёшь, правда? Артём, прекращай себя мучить. Мне просто больно на тебя смотреть. На вас с папой. Не виноваты ни твоя мечта, ни его вера в оккупантов. Это просто судьба. Дурацкая тряпка на ветру. Бетон гнилой. Склад этот идиотский. Человек, вот сорма-то будет разотравовать.
Артём, иди. Я ей наркоз дам, пусть поспит немного. Позри, она там. Ураю. Чекай. Ну, добре. На меня, пани. Идём, братка. Там разговор есть. Эй, золотые руки, ты эти тоже подтягивайся. Окей. Стёпа, ты это, в рубку давай. Да, сейчас иду. Ну, скажи, что случилось? Оля, кто ты? Это Алёша. Как и обещал, выхожу на связь. Надеюсь, ты слушаешь. А чего же ты прочь? Vážne? Sedlak? Sme na mostík, no. Tak ale uhni! Jebek. No, čo sa tu deje? Na piču. Dovaj. U nás novosti. Nechorošie, похоже. A drugih u nás už davno не бывает. Давай. Ну, садись. Одной больше. Непростой разговор будет. Этот снимок Новосибирска мы сначала посчитали испорченным. Так, а что здесь? По описанию зоны сильного заражения показаны зеленым, а некорректные данные малиновым. Но только сегодня я заметил одну сноску. В общем, к некорректным данным относятся выходящие за предельные для измерительной аппаратуры значения. Простыми словами, зашкаливает там. До Новосибирска еще 500 километров. Радиация за бортом уже почти как в Москве. Может, снимкам уже 20 лет. Уровень радиации, конечно, снизился, но... В общем, Новосибирск, похоже... И что теперь делать? Я скажу, что делать. Мы с Артёмом пойдём. Это не по-моему. Мы все пойдём. Товарищ полковник. Она моя дочь. Его жена. Я своей паранойей по поводу оккупантов загнал её в тот чёртов подвал. Артём своей мечтой вытащил нас из Москвы. Так что мы оба виноваты. Тем не менее, мы орден, мы один экипаж и должны действовать вместе. Обсуждать тут нечего. Это не задание ордена, это наше с Артёмом личное дело. Добровольцы не нужны. Второе, можем заскочить. Мы не знаем, Володя, где точно находятся лекарства. В центре города или в одной из лабораторий Академгородка. Так что жизнь Ани и в ваших руках тоже. Ну и третье. Куда бы мы ни двинули на носу зима, и застрять на Авроре в снегах нам что? Никак нельзя, это точно. Помните, что Ермак рассказывал? Напомни ему. На окраине города большой музей железнодорожного транспорта. Там наверняка найдется снегоочиститель для Авроры. И того. Обыскать лабораторию в Академгородке и подготовить Аврору к зиме. Вот ваши задачи. Экипаж, приступить к подготовке. Также с этого момента постоянно следим за радиационным фоном за бортом. Супер. Ты первый. Пиборни. Yes, sir. А что там радиация смертельная, так это вообще-то хорошая новость. Вы имеете в виду, что некому было аптеки и больницы грабить? А, точно. В отличие от городков, что мы обыскали. Угу. Ну, добре. Товарищ полковник, я по костюму. Также наша последняя заставка Новосибирская. Комплектных получилось. Ну, добре. Только два. Так, помай до Новосибирска. До Новосибирска. Ха. Окей, нетуším склоňovanie. To mi nejde. Аня пока держится. Она верит в меня. Верит в нас и верит не зря.
тысячи километров остались позади. Перед нами Новосибирск. Мертвый город, в холодном радиоактивном сердце которого таится надежда на жизнь. Лекарство, способное спасти ее. Год назад мы покинули отравленные руины Москвы. И вот мы снова въезжаем в скованный зимой и радиацией город. Найдем ли мы когда-нибудь место, пригодное для жизни на поверхности? Может быть. Но сейчас мы возвращаемся в подземелье метро, чтобы спасти Аню. Супер. Takže do metra. No bože, jedna Anna hore dole. Okej. Podržet E. Podržíme E. A poďme do Novosibirsku. No do Novosibirsku, neviem. Netuším. Okej. Nahrám 26 minút, ty vole, to kedy? Hey, Miller? Ty pičo, tu je to pekne zasnežené. Все-таки добрались. Zamrznuté. Новосибирск. Хорошо бы там не очередные сумасшедшие. Полковник, мосты целые, и фон растет. Сумасшедших, похоже, не будет. Ty vole, strašne mi to pripomína Last Light, kotuším, kde sme boli v tom meste. Ale celkovo Moskva, Novosibirsk, podobné. Taká petržálka typická. No, so mnou. Давай за мной. Мы вас не подведем. Что роби? Jump. Ну идем, чи чо? Оу, shit. Тут там визера хорошая. Все сложнее, чем мы надеялись. Времени нет, так что пойдем на пролом. Пройдемся по плану еще раз. Ермак! Аврору уведем на юг, на грузовую станцию Сибирская. Я на вашей карте отметил. Степан? Мы с Крестом, Сэмом и Идиотом отправляемся в корпус института в Академгородке. По пути заедем в железнодорожный музей. Может, для Авроры что-то найдется. Мы с ТТ на охране Авроры. Отлично. Мы с Артемом проверяем центральное здание института. Фон здесь сумасшедший, так что попробуем пройти через метро. Ну, начали. Спартанцы, удачи всем. Увидимся на точке сбора. Удачи. Окей, каждопадне, дамы и пани. Я тут будем кончить эту эпизодку. Пойдем я там посмотреть до метра в дальшей. Ak sa videjko páčilo, budem veľce rád, ak by ste delili like. Ak nie, tak ste podržili a chodite plako rokuta. Да. Ты, пожалуйста, присмотри за ней, пока мы с Артёмом не вернёмся. Договорились? Конечно. Мы с Мишкой будем её охранять. Правда, Мишка? Мишка пост принял. До свидания, дядя Артём. Takže ešte raz, ak sa video páčilo, budeme veľmi radi, ak dáte like. Ak nie, tak si podržte ľudia, choďte plakať do kúta. Ja sa vám učím, neserte Batmana, hrávajte Pac-mana, no a pri ďalšom videu zase... Ticho, ticho. Ona toľko zasnula. Vy už idete? Da. Nadejúš, uspiejem. Ani silná, ona vás daždiotsa. Obizateľne daždiotsa. Vy toľko vyzvrašajteš. Спасибо, Катя. Заходи, Артём. Ну, добра, ну так по-моему, ещё до утра тогда. Когда уж сам тут тогда. Видишь, приступ удалось остановить.
Так что не волнуйся, пульс четкий. Она просто вымоталась слишком. Теперь до завтра проспит, наверное. Возвращайся скорее. Для нее это будет лучшим лекарством. Ну а при дальшем виду засе. Чао-чао. Удачи, Артём.